видео комнате. до и после. Полы будем делать, стелить, фанеру, линолеум, обои. Еще я тебе говорю. Ну, видишь, по углам-то оно вошло. Так вот стелим, получается. Сейчас подрезать будем. Угол один вывели. Вот этот. Все. С плинтусом прикроется потом. Вот так получается, в общем. Такие вот полы. Вот тут наклеили одним цветом обои. А вот здесь вот пойдут вот эти вот обои. Вот так вот. Вот эти вот обойки пойдут. Тут косячки кое-где, стены неровные, надо стены было выравнивать. Ну да ладно, в следующий раз. О, доча! Побегала! Мама, видимо, она будет работать, да? А мы танцуем. И поняли. Понял. Так, вот это вверх.
Все? Оп, оп. Нет. А? Нет. Неправильно? Нет. Что надо? Ну опять почему-то ушел в этот угол. Я вот так сейчас сделаю, вот так побольше. Вот все. Нормально? Да. Дай мне тряпочку. Все. Сейчас будем наличники прикручивать. Все ровно. Все. Готово. Готово. Так, обои сегодня мы поклеили. Теперь осталось мне плинтуса положить. Будет нормально. Это рабочая зона, тут стол будет стоять, я уже говорил. Обои здесь такие веселые. Вот. А вот эта зона будет спальная. Легкая такая. Здесь кабель канала кинул. Все это спрячется аккуратненько. Все будет здорово. Все, ребят, всем пока.